Здравствуйте. Я врач-отоларинголог Иван Васильевич Лесков. Сегодня мы с вами продолжаем онлайн-консультации в лор-клинике доктора Лескова. И сегодня у нас с вами следующая тема. Длительный, непроходящий кашель при ОРВИ. Вопрос будет следующий. Добрый день. Моей девочке 3 года 5 месяцев. Мы постоянно кашляем. Перерыв максимум 2-3 недели. Все начинается с сухого кашля, который нас мучает и днем, и ночью. Были год у аллерголога, насечки делать не стали. Поставили гиперчувствительность бронхов, выписали сироп Эриус на 3 месяца по 2,5 мл на ночь и Тайлет по 2 дозы утром и вечером 3 месяца. Анализ крови на аллергены. Анализы мы не сдавали, уехали в отпуск. Этим летом 3 месяца прыскали Тайлет и пили Эриус, помогало, пока все это делали. Но ангиной все равно переболели. Раз в год мы болеем ангиной, температура 40-42, пили Супракс. Сдавали мазок из Зева. В 2 года обнаружили стафилококк и стрептококк. Пролечились ципрофлоксацином с физраствором. Капали в нос и горло, но болеть меньше не стали. Все начинается с сухого кашля. Кашель бывает без перерыва, пока не сделаем ингаляцию с берудуалом и пульмикортом. Наш педиатр нам выписал для снятия гиперчувствительности бронхов. Подскажите, пожалуйста, что нам еще предпринять? Нет сил уже никаких пичкать ребенка сиропами, дома целая аптека. Хочу сдать анализ на мазок из Зева. Подскажите, после приема антибиотиков, через сколько его можно сделать? Пропили курс бронхомунала и рибумунила, эффекта никакого нет. Витамины пьем, на лямблии сдавали. Немазол пьем всей семьей по весне и осени. Спасибо вам заранее. Давайте проанализируем эту ситуацию. Действительно, сухой приступообразный кашель, приступ – это признак гиперреактивности бронхов. Но все дело в том, что причиной такой гиперреактивности может быть не только аллергия, либо глистная инвазия, но и самая банальная инфекция. Так что обследоваться нужно в первую очередь именно на эту инфекцию. Тем более, что ребенок часто болеет с высокой температурой и выраженными ангинами. Начать с чего? С самого простого рентгеновского снимка, который покажет, есть ли воспалительный процесс в легких. Это будет выглядеть как усиление сосудистого рисунка, такая характерная сеточка на рентгеновском снимке. Если вы ее увидите, вам нужно будет сдавать уже и анализы. Это будут анализы на антитела к хламидии и пневмонии, ИГГ плюс ИГМ, потому что хламидия может вызывать подобные проблемы в легких. А еще антитела к ядерному и капсидному антигенам вируса Эпштейна-Барр. И здесь можно сдавать только ИГГ. И антитела к цитомегаловирусу, где опять понадобятся антитела ИГГ и ИГМ. Тесты на антитела, в отличие от ПЦР, хороши тем, что сдавать их можно не только во время болезни. Не потащите же вы ребенка на анализ с высокой температурой, но и в период относительного благополучия. И если в полученных результатах анализов вас что-то насторожит, если вы увидите превышение значений титров антител, лучше будет обращаться уже не к педиатру или аллергологу, а к специалисту-иммунологу, либо инфекционисту. Хронические инфекции, такие как эти, лечат как раз они. Ну, а мы с вами прощаемся до следующего раза. Здоровья вам и удачи!